У меня было утверждение, может есть какое-то утверждение? Нет, не утверждение, у меня единственный вопрос бытов... к россиянам бытового уровня, скажем так, кухонного уровня, у меня вопрос, так. для чего напали на Украину, какие цели? Так, окей, как часто этот вопрос вы задаете здесь? Да, ну, как к россиянин попадается, так и задаю. Ну, сколько примерно вопросов задали вот задать, да, ну, да за день за это? Ну, плюс-минус 10 висеть. Да, за день вообще один раз, может. А Всего-то, может, раз 10-20, не знаю. Ну, есть какой-нибудь наиболее популярный ответ? Ну, наиболее дебильный есть. Наиболее популярный. Они, все разные. Чаще всего, ну, чаще всего, чаще всего, ну, нельзя под одну конфу какую-то. Ну, чаще всего. Вы допрыгались на Майдане. Ну так А вы как сами считаете? Так я вот пытаюсь выяснить, что такого между нашими народами произошло, что мы вам плохого сделали, что, что надо было на нас нападать. Ну, конкретно народ, я думаю, друг другу ничего абсолютно плохого не сделал. Ну и, и почему тогда гибнет миллионы людей? Я же не буду говорить с какой стороны, давайте с двух сторон. Несколько миллионов людей уже точно погибло. Потому что поставлены цели, которые нужно выполнить. Вот. И как вы к этому относитесь? Какие цели? Что может оправдать? К это войне, все? Конечно войне, конечно же, ужасно. К конечно же, ужасно. Нужно договариваться. Что-то договариваться пока не получается. Но хотя какая-то положительная тенденция. Есть, мне кажется, что люди какие хотят цели говорить. могут оправдать гибель миллионов людей? Ну, так, ну, надо первопричины искать, почему это начало происходить, правильно? Война-то идет не с 2002 -го года. Есть причины, а есть цели. Я задал вопрос. А ты есть ты, первый. Им, именно, именно про цели. Какие цели? Остановить как минимум войну на Донбассе одна из целей. Так пока у вас не было и войны не было на Донбассе. Как это не было пока? Алло, алло. Что звук пропал? Ж по доброму. По доброму. Ну, о чем общаетесь? Ну да. Там много о чем общаемся. Ты о чем хочешь поговорить? вы с Россией, да, по, по, судя по всему? Ну да. С Российской Федерацией. Я понял. Я с Киева, с Украины. У вас есть какие-то вопросы к украинцам? С какого района ты Киев? С Лесного. С Есть такой район? Да. Массив... На левом или на правом берегу? Массив целый. Не прав. На левом. Целый массив. Да вот как раз хотел у киевлянина спросить, сколько станций метро открылось у вас с 91 по 22 год? Можете сказать? Примерно. Да я не считаю. их много было. 10, 20? 100. Ну с 91 очень много. А за ну, время ну сколько времени... в количественном отношении, сколько это очень много? Ну минимум открывалось. Математика это же точная наука. Сколько? Минимум открывалась одна станция в год, и были э, года, когда две станции в год открывались. Одна станция в год? Ну вот крайняя, когда открылась. Ну, три или четыре года было, когда две станции в год открывалась. Серьезно? Серьезно? До прихода потом закрыли. Я не могу общаться, когда вы говорите. До прихода, до того момента, когда пришел к власти э, Кличко. То есть за время Кличка, по-моему, ни одной станции не открылась. А 10... я слышал, за 30 лет одна открылась, и ту закрыли потом. Не-не-не, открылась одна станция Вот стабильно, и я же говорю, 4 года было. А есть возможность загуглить? Так а что за мне Загуглить есть возможность? А, я в этом Ну лес... просто ради интереса, хоть как киевлянин просветитесь. Ну, ну с... будете знать, потом уже когда спросят, ответите, что одна за все время. С 91 -го года? Ну да. Ты бы что, на приколе? Ну, есть возможность, забывай. Смотрите, Кличко правил 10 Сколько? лет, даже больше. Вот 10 лет у нас нет что ни одной не снизить. То есть Он 20 независимости Украины. Городоначальник вроде до сих пор у вас что значит, правил. Ну, правил, правит. Я к тому, что при нем не открывалось новых станций. Сейчас. Заходу. Да и до него тоже не открывал. Джи Витаня. Витаю, как у тебя скрывы сегодня? Если есть какие-то вопросы, то... Джи, давай без сентиментов. Скажи мне на русском, на, русском языке, сколько станций... Да, может, и не на русском. Открыта в Киеве с 1991 -го года по сегодняшний момент. С 1991 года в Киеве было открыто 19 новых станций метро, что увеличило их общее количество с 33 до 52.